тоже планирую сотку ехать, но не получается никак. Я в основном еду сотни. Сейчас. Вот дебил. Есть. Фу, слава богу, нас не задел. Господи, спасибо. Тормози, тормози! Твою мать, блядь. Так, ладно, у меня авария. Давай, пока. Пока. 10-тонные фуры, но все условия удобства, которые должны быть в современной библиотеке. Открытие состоится Охуеть, блядь. Ну все, Новосельцев, ваше дело труба. Пусть войдет. Входите. Утверждаю, что я черствая, бесчеловечная, бессердечная, сухая, мокрая. Да на тебе пахать надо. Вовик, говорю, поднажми. Охуенно. Блядь. Мы это засняли. Придурок, блядь. Офигеть. Опа-на! Твою мать! Ой, нихуя. Едь, газуй. Блин. Ёб твою мать! Укладывается на валун с такой красной молокой. Нормально, приехали. Ну нам повезло. Сильно. Ёбан.